что по встречке ты едешь? Я Ну, тебя ты чуть не сбил. поворачивай. Ну так ты там поворачивай. Ничего, я зацепил. Я еле подтормозил. Налево шел, все. Говорю. Беру на ходу. Да. Жесть, блядь. Блять! Ёбаный ты в рот! Все, еду. Давай. Ты пидорша ебаная, сука! Ты чё, ебанутый или чё, блядь? Не видишь, куда едешь, я чуть не впиздяхался за миллиметр от тебя, блядь. Да вы заебали, дебилы, сука, ебаные. Ух, ебать. Ёб твою мать, блядь! Сука, дебил, нахуй. Алло, привет, дай мамочку, пожалуйста, Настюш.
по своей сути трагедия. Мы исчезнем, не оставив ничего после себя с надеждой, что про нас вспомнит семья. Нам кажется, что вся жизнь впереди. Мудак же. Егор, не подъезжай к нему так близко. Саш, не надо, не обгоняй его, пожалуйста. Саш! Саш, блин! Всё, блин. Что делать? Ну зачем вы такой цирк делаете, мужчина? Сфотографируй, что хочешь делать, нахуй. Да при чем здесь это? При чем здесь это? Зачем такой цирк делать? Какой цирк, нахуй? Езжай нахуй, блядь, отсюда. Уебище, блядь. Приехали мы. Денис, блин. Объезжает пробки. Башки ему дать, блядь. Два, и Три пита в лоб. В лоб. Тормози, тормози, тормози. Сэп, ты чё? Денис! Есть еще просто. У тебя ударил меня. Ты чё, Марин, держи! Идите, повалили, бегите! Ну мы-то не такие. Ну только побухать на халяву. Мы в принципе побухать. Оп. Ты куда? Он работает. Давай, не делай так. Красотка. Красотка. Отпусти нас. Поехали, поехали. Уберите ее отсюда, пожалуйста. Это пиздец. Ебать. Спасибо. Давай, счастливо. Ебануться, блядь. Крутая 3D одежда от канала Автостресс. Ссылка в описании. Лицом 5 блядь.